Ольги Альонової, дружини футболіста Олександра Шовковського. Як вона пропонує одягатися цієї зими? Дивіться нашу рубрику речі до речі. Доброго ранку! Сьогодні я знаходжуся у шоурумі дружини Олександра Шовковського, дизайнерки Ольги Альонової. Її вбрання поєднує елегантність з креативом. Цікаво, у що вона мене сьогодні переодягне. Привет! Привет, Алиса! Ну все, скажи ты про внешний выгляд. На улице холодно, лежит снег, поэтому я тебя все-таки утеплю. Я сама утеплилась сегодня. Конечно же, предложу тебе меховые жилеты или парку. Давай наденем вот этот свитер теплый, кашемир, в такую погоду. Это идеальный вариант. Держи. Надеваешь этот свитер, леггинсы. Я считаю, что не нужно менять. А вот ботинки, так как на улице скользко, предложу тебе обувь на более удобное подошве. Окей? Okay. Иди тогда в примерочную и надевай свитер. Ой. Ты переодеваешь свитер быстрее. А я предлагаю тебе вот сапоги. Красный цвет, он взбодрит весь твой образ. Ты готова? Так. Садись прямо сюда. еще будет одна деталь, одна теплая деталь, которая тебя украсит. Кито Чуботях. Трешки за велики, а в принципе нормально. Оп. И давай вот эту шапку. Так. Классно. Ну все, ты готова к холодам? Ну и последний важный такой момент. Это кожа и мех. Оно экономично по цене и выглядит очень трендово. Здесь есть карманы. Черный с червоном, в принципе, такая классика. и каникулы на выходе не моды. Это точно. Зимовый образ видоленовый, готовый. Очень комфортный кашемировый свитер с инкрустацией кутюрным кружевом. Сапоги, которые помогут тебе уверенно шагать по улице. Шапка ну, и для тепла, и для красоты. Жилет – это то, что завершает твой образ. Ну, у таком брони можно и на вечерку сходить, и в Карпатах отдохнуть. Доброго ранку, сніданочок. Порекомендуйте, будь ласка, куди можна сходити в кіно, щоб подивитися останнє.